Внутри меня ты умерла. Слова, разбиваясь, летели на пол. Я очень просил, но ты не пришла. После того, как покусала лапу, я не буду месть проливать впустую. Уже нету сил и нету желания. Помню, как говорил тебе зачастую: может, навеки прощай, а может быть, до свидания. Убийство кота вводило в кураж. Кто ж мог подумать, что ты живодерка? Моим оружием всегда был карандаш, но твоим оказалась стерка. Хорошо, если ветер гуляет, хорошо то, что больше ты не моя. Но и пусть сейчас не цепляет, ты поймешь все годы спустя. Гордость твоя превратится в слезы, холод в душе разогреет огонь. 30 декабря будут те же морозы, и ты вздрогнешь и вспомнишь меня с тоской. Но ты будешь греться в других руках, вспоминая меня ежеминутно, будешь искать мои на чужих губах и с мыслью о мне просыпаться утром. А однажды любовника доведешь, и тут поймешь, что осталась одна. Вот тогда-то ко мне ты приедешь, придешь. Только вот для меня ты давно умерла. Прости.